Всем привет, друзья! С вами снова И по названию видео вы уже догадались, то, что я сделал самоделку на... Блин, чуть не сказал на умрака. На самого главного злодея. Макута. Руки получились чуть-чуть больше оригинала, но это даже не смущает. Ноги и прозрачные фиолетовые детали я взял от набора а, ну и его тотемного животного. Собственно, молот получился не очень хороший, поэтому сначала рассмотрим конструкцию Макуты. Собственно, поскольку у меня не было биоников из 2015 года первого полугодия, пришлось мне сделать вот такую конструкцию. Это технические детали, технические детали и два красных болджоинта. Они были раньше в биониклах и использовались как ядра, прицепленные к груди. Чтоб, собственно, сзади он у меня не закрыт. Вообще никак. И скоро я сделаю такую же самоделку, но только в виде побольше. Так что давайте-ка готовьтесь. Маску я взял из набора Умарек Зе Хантер. Давайте-ка ее снимем. У меня вот а, череп и синий мозг я взял у этого. У оно. Поскольку у моркорога, да и тем более красный цвет не очень-то идет. Поэтому вот так. Да. Вот здесь фиолетовые щитки чуть побольше, но это даже незаметно. Ноги сделаны покороче. Ну, По-моему, так и будет. И черные руки. Вот здесь должны использоваться другие детали. Сейчас я вам их... Должны использоваться вот такие детали. Но поскольку у меня одна такая, я использовал такие. Собственно, это не даже, даже не так страшно, а выглядит даже чуть-чуть лучше. Вот он наш Макута. Давайте-ка рассмотрим его молот. У меня нету прозрачного и фиолетовой детали молота. Поэтому сделал я вот так. И он может стрелять, но так себе конструкция. Да, поэтому молот, можно сказать, не получился. Ну что ж, а саму самоделку Макута оцените, пожалуйста, в комментариях. Всем удачи и всем пока!